Привет, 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 песеры, с вами Морж, техработы окончены, а значит всех нас пустило в игру, дали всем сегодня по бесплатной круточке фиалки от команды года, но, к сожалению, никаких других фиалок нам не завезли. Почему Konami так делает, я, если честно, не знаю, неужели так много труда составляет сделать команду недели? Мне кажется, что немного, тем не менее, они этого не делают. Поэтому сегодня мы откроем икоников, ну а потом продолжим обзоры на игроков. Итак, Кан у нас 95 будет на максимальной прокачке, 96 с эмблемой Баварии, много навыков, стиль обороняющийся вратарь, как я люблю, и именно эта карточка, кстати, очень-очень неплохо тащит. Бекенбауэр 96 на максимуме, 99 с эмблемой Баварии, хороший центральный защитник, хороший правый защитник, хороший опорный полузащитник, он вообще, короче, практически на любую позицию становится. Статы, так сказать, позволяют, ловить его явно стоит. Ну и Джованни Элбер 95 на максимуме, 97 с эмблемой Баварии. Была у нас уже его карточка в игре со стилем лис у ворот, а этот охотник за голами. И я вам скажу, охотник смотрится поинтереснее. Кстати, именно на него я завтра планирую сделать обзор. Почему бы и нет, так сказать, немножко отдохнуть от фиалок. 30% у нас на черный мяч, 15 черных мячей, из них 3 иконика по стандарту. Ну и по стандарту 2500 золота я буду сливать. Почему бы и нет, почему бы и нет. На самом деле, многие спрашивают, типа, а какой клуб по иконикам собирать, какой клуб вообще собирать для комфортной игры. Я вам скажу, что можно собирать Барселону, что можно собирать Манчестер Юнайтед, и Бавария тоже попадает в этот список. Во-первых, достаточно много икоников, во-вторых, достаточно много очень даже неплохих икоников, ну и плюс Бавария, конечно же, является партнером Konami, а значит в ивентах она будет использоваться очень-очень часто. К этому добавим, что Элбер у нас бразилец, можно поиграть в матчдей за Бразилию, Бекенбауэр и Кан немцы, можно поиграть в матчдей за немцев, в общем, это явно вам будет пригождаться в игре. А мне тем временем выпадает Лерой Сане, тоже немец, тоже из Баварии, но, к сожалению, без розового сияния. В принципе, так как Бавария является у нас партнером Konami, хотелось бы в 22-й части увидеть от них больше легендарных игроков, и ведь действительно есть кого вводить, того же Швайнштайгера, того же Мюллера, кого там только можно не вводить. Маккай мне в одно время дико нравился в Баварии, кто там еще был... Блин, Демикелиса даже можно какого-нибудь, типа он фифе нахрен не нужен, а у нас можно вполне себе ввести. Короче, набор игроков у Баварии за все годы очень даже замечательный, поэтому надеемся, что в 22-й части будут у нас какие-то новые легендарные, новые иконик игроки, и мы всем этим делом будем наслаждаться. Но пока Konami вот вчера дало новости, других новостей пока что нет, держу вас в курсе. Действительно, скоро спадает эмбарго на публикацию материалов по 22-й части, к которым был доступ у журналистов и некоторых избранных тестеров. Посмотрим, чего они там навертели, накрутили. Но уже было заявление официальное Konami, что они во многом возвращаются к 21-й части. Вот хочется спросить, а над чем вы тогда 2,5 года работали? Как я понимаю, будет оставаться в любом случае новый движок, вот, но многие механики вернутся к состоянию 21 части. Ну, как бы хрен с ним, мое личное мнение. Главное у нас не механики, главное, чтобы игра у нас была интересная и захватывающая. Поэтому я считаю, что добавить новые ивенты, добавить новые какие-то интересные события можно абсолютно и на старых механиках без особых проблем. Было бы желание. Очень хотелось бы, чтобы в Konami это желание появилось. Когда-то мир должен меняться, вы сами знаете, что сейчас происходит. Достаточно печальные события, тем не менее знаковые, эпохальные. А мне выпадает эпохальный иконик Момент. Давайте смотреть, кто мне выпадет, но потом я продолжу. Кто? Ну, здесь очевидно, что это Бекенбауэр, мне кажется. По-моему, это Бекенбауэр. Нет, конечно же, мне выпадает Оливер Кан. Вполне себе неплохо, за 1000 золота пока что я ловлю одного иконика. Надеюсь, поймаю еще кого-нибудь еще за 1500. Так вот, я к тому, что нехорошие эти события, неплохие, никакие. Я имею в виду то, что весь мир меняется, хотя события, конечно, плохие. Да, тут оговориться стоит. Да, плохие, но я обещал вам на этом канале не затрагивать политику. Мои внутренние переживания — это мои внутренние переживания. Так вот, мир меняется,
что-то эпохальное происходит, и я считаю, что будет очень эпохально, если Konami перестанет сосать не пойми что, и станет действительно компанией, которая выпускает годную игру одну за другой, вернет свои старые серии, блин, как я хотел бы поиграть в новый Silent Hill, сделанный классно, сделанный с любовью, как бы я хотел, чтобы PES просто стал наконец-то нормальной игрой, с кем не общаюсь, вот комментарии те же читаю, люди пишут, что да, все хорошо по варианту, ну, по 21 части, по варианту футбола на поле, но кроме того, что на поле, делать нахрен в игре больше нечего. И это действительно проблема, Мне кажется, что в Konami сидят какие-то уже деды, поехавшие, у которых у половины маразм, и они вот как привыкли в 95-м делать игры, они вот так и стараются делать дальше. Что самое главное, игровой процесс. И, конечно, игровой процесс — это важнейшая часть игры, но, тем не менее, мир поменялся, и запросы геймеров тоже очень сильно поменялись. Нам нужно что-то большее, чем просто хороший геймплей, собственно, в матче. Нужны другие активности. На играх хочется, чтобы она затягивала. Хочется проводить в ней время. В основном онлайн-игры, ну, по крайней мере, для меня, ну, я думаю, и для многих из вас, вот из тех же World of Tanks мне было достаточно сложно уходить. Меня держал уже не геймплей. Мне не то, чтобы нравилось катать эти катки на танках, потому что у меня там уже хреново гора этих танков было, ну и так далее. Меня скорее держало сообщество. И вот этот вот прокол с сообществом у нас, наверное, одна из самых больших проблем PES. Ну, это вторая по значимости проблема PES для меня, потому что первая проблема по значимости — это то, что в игре делать нехрен. У нас нет цели, мы собираем состав, чтобы просто собрать состав. Это, конечно же, по-моему, очень глупо. Так вот, и вот этой работы с сообществом у нас никакой абсолютно нет. Вы знаете, у Konami была игра PES Manager, она уже закрыта. Вот, и там вообще был реализован вариант ассоциаций футбольных. То есть туда там вступало сначала 20 игроков, потом 30 игроков, по-моему, до 50 можно было бы добить. И там были квесты на ассоциацию, что вот ваши 50 игроков должны за определенное время там забить, например, 10 тысяч голов, и тогда каждый член ассоциации что-нибудь крутое получает. Там был чат, там было еще много всяких активностей, связанных именно с взаимодействием игроков друг с другом. И это здорово, это классно. И я надеюсь, что в 22-й части что-то подобное будет. Мне бы очень хотелось бы, потому что сообщество в первую очередь делает игру той, которой она является. Сейчас у PES остались самые преданные фанаты. Вот после всего того, что они творят, самая лояльная аудитория сейчас смотрит видео, играет в игру и так далее. Konami, ну не разочаруйте нас. Объедините вот это вот ядро, которое у вас уже есть, добавьте к нему еще других людей, вот при помощи этих сообществ, при помощи этих игровых взаимодействий. И у вас действительно получится хорошая игра. Я очень сильно на это надеюсь. И, естественно, ребят, мы все ждем новостей. Надеюсь, они будут очень хороши. Потому что если здесь Konami споткнется еще раз, мне кажется, это будет абсолютно последний гроб в крышку, еще и Нассана будет сверху. Будем надеяться, что все будет хорошо. Ладно, последний пак у меня закончился. Наверное, можно было после 10-го заканчивать открывать. С другой стороны, хотелось с вами поделиться мыслями, я и поделился. 25 паков, всего лишь одна икона. Ну ладно, бывало и хуже. Надеюсь, у вас улов получше. Пусть неудачи забираю я. На этом буду прощаться, в комментариях почитаю, что вам выпало. С вами был Морж, до новых встреч, пока-пока.